Мои глаза в тебя не влюблены, они твои пороки видят ясно, а сердцу ни одной твоей вины не видит и с глазами не согласна. Ушей твоя не услаждает речь, твой голос взор и рук твоих касания, прельщая не могли меня увлечь на праздник слуха, зрения, осязания. И все же внешним чувствам не дано ни всем пяти, ни каждому отдельно уверить сердце, бедное одно, что это рабство для него смертельно. В своем несчастье одному я рад, что ты мой грех и ты мой вечный ад.